У этого холодильника здесь 2 полочки всего. Будем сейчас резать, делать ему харакири чуть-чуть. Вот так это вблизи выглядит. Красивый, хороший, накладной. Смотрите. Сейчас поставим термостат на него. И будем дальше работать с холодильником. Вывел, прикрутил термостат, вывел его за испаритель, специальное крепление поставил, прикрутил испаритель. Трубку вывели наружу. Сейчас мы будем паять. Ну, Сереж, ты готовишь? Тут уже все замерзло.